Эксперимент с фасадами в пуроклейке. Экстремальная проверка на устойчивость к влаге. Фасады находятся уже 55 дней в воде. Мы ожидали, что МДФ будет более устойчив к влаге, но результаты нас удивили. Это фасад МДФ. Как видим, кромка не отклеилась, никакой видимой деформации не наблюдается. Далее у нас два фасада из итальянской ДСП плиты. Никакой деформации при визуальном наблюдении нет. То есть все прекрасно. Что ДСП, что МДФ выдержала влагу на ура. В чем же секрет? Конечно, в пуроклейке. Она надежно защищает торцы фасада, не давая влаге проникать внутрь. Независимо, ДСП это или МДФ, как мы убедились на сегодняшнем примере.